храпящие люди живут на 10-15% меньше, чем другой человек. Почему так? Потому что храп, он сбивает поступление кислорода, ухудшает сон, и это приводит к чему? Больше стресса, больше напряжения, перегруз сердца, сосудов и, естественно, мозга. Если у вас кто-то из родственников, знакомых храпит, нужно этот вопрос решать. Очень часто храп появляется у тех людей, у кого есть лишние килограммы. Даже 10-15 килограмм уже дает храп. Естественно, там есть и другие причины. Но если у вас есть лишний вес, есть храп, то борьба с храпом идет через похудение. Если вы это будете делать, то есть большая вероятность, что эта проблема у вас уйдет.